Всем привет! На днях мне позвонил наш драгоценный подписчик и мой друг, который решил остаться инкогнито. А вот ты как-то был у меня на Новый год, и мы за чашечкой, за рюмочкой кофе, ты читал стихи мне. Скорее всего, это были твои стихи. Он говорит, а можно это почитать на твоем канале? Злые пессимистические стихи. То есть есть вот философы-оптимисты, да, есть пессимисты. Вот. И, наверное, есть поэты-оптимисты и пессимисты. В тот момент я как раз был поэтом-пессимистом. Ну, начнем. Котенок, ты любишь еще этот мир, где руки любимых так хлещут по роже, все чаще и строже. Все ночи похожи, все ночи полны полупьяных задир. Ты выберешь солнце такую жену, на зависть любым приблотненным мальчишкам. Люби ее слишком, и будет не лишним убить ее, так как убил бы одну. Котенок, пока мои руки с тобой, ты падаешь мягко и плачешь не больно. Я тоже не больник, но все же доволен, что мир подарил мне еще. На белом куполе планеты Земля, цепляя глазами девчонок взрослых, стою, как памятник сам себе, я, потомок земных обезьян несерьезных. С другой стороны, леденелой тропы, в капусте, скафандре, на вырост огромном бежит космонавт. Его имя — мой сын, такой же, как я, но только свободный. И храмы знали в забвении тая, в мучениях рожден каждый сын на мучения. Но не космонавт. Он законы стряхает, как скатанный снег у себя на коленях. По белому куполу планеты Земля так непредсказуемо и полноцветно бежит космонавт. И бегу к нему я. И время нас бьет по ногам. Незаметно. Заболеешь пустотой, и вздрогнут руки, и распялишь их в восторге по вселенной, а навстречу только мухи, да и суки, что летят к мечте, раздвинув колени. Как бы нам с тобой прорваться сквозь это? Ты терзай уже сейчас, но вчерашний давит день на память глупых эстетов и космический их сносит башни. В полупридуманном мире, медленном и серьезном, черти чертят в сортире пропорциональные звезды. Кто провожатый до гроба? Кто в моих мыслях шарит? Я тебя только что пробовал и продолжать не решаюсь. Мы, видно, стали незрячи, на первый взгляд помутнели. Кто же сегодня прячет тебя в шелковистой постели? В полупритворной страсти, знавшей другие губы, я говорю миру здрасте. Как вы сегодня грубы! Как я расклеился, боже! Может, подтянешь канатик? Мы с тобой очень похожи, только из разных галактик. И пока суть до дела, я улыбаюсь глупо. Как же вы нежны телом, как же вы словом грубы. И продолжаю хлюпать, как только я умею. Нудно, надрывисто, тупо. Верю. Во что же я верю? Аркаш, у неоргаников. У неоргаников. Мой друг, тебе дают шипы. Ты синей кровью мажешь из порезов. Твои друзья, твои враги и ты слились в не нашем емком слове crazy. Гофроголовые, вербовка их удел. Мышь-роботы, свободны, но не стойки.
Поверь, здесь каждый душу слить успел на этой изумительной прослойке. Ура, ты пуст! Уже открыта дверь, тебе дают стрекочущие крылья. Они почти как мы, мой друг, поверь и не меняй. Бессилие на бессилие. У черта к черту долго не гостят. Быть нужным людям — глупенький эпитет. Ты медленно уходишь по костям. Как жаль, что этого никто не видит. Оставила все напоследок та, что приголубила пиво. А ей бы отведать ветра, а мне бы раздуть пожар. Она, чьи сегодня все песни, не помнила сон до рассвета, не думала в ночь ни о чем и та, с кем я рядом лежал. Соломенный бог похмелья неловким дрожанием выдал себя. У березки слева он прятаться будто отвык. Тебя же сегодня ласкал один алкоголик несмелый. В твои разжатые губы ложился его язык. В лесу все одно об одном же. Все ляжет одно на одном, когда приглянется смерти травиночка или лоза. Родившихся в мире панельном терзали гитары сплетни, как осень целует блондинку в ее травяные глаза. Как вы многолики, любимые, и как же душевны вы зря, и сердце пустой любви моей, как вас ненавидит себя. Улетаю я к чертовой матери, обреченной непонятым быть ни женщинами, ни приятелями, наверное, и не детьми. Изгоем, взмывая над крышами, засунув присмертный оскал, все песни, которых не слышали, и подвиг, что не совершал. Как вы безнадежны, незрячие, как вы многолико больны. Пусть в массах чуть тлеют горячие соратники новой войны. Для неизвестных целей в 79-м выкопали котлован на Горской. Я желтую глину кромсал лопаткой и собирал из нее мир по-горски. А за углом было сразу солнце. За ним, к огромному пятиэтажному дому, бежал. И мигало, моргало, как равному. Оно, огромное, сквозь листья ведомое. А еще любил прятаться в пустыря поросли. Так не заметит никто зря. Любя, обижал цыганей и девочек. Любя. С тех пор, как есть я, отщепенец-певец, так жестко и рано пиво кончается. И ноги твои на плечах, и ларец между ними упруго, ритмично качается. В земле догнивает 100 тысяч сердец, 100 тысяч сгниют, не узнавши сначала. Как ты холодна, как прекрасен ларец, который ты так безупречно качала. Я вдруг увидел, как за маской тела, неуязвимости снимая сапоги, людские души стонут от тоски и ищут в небе белого на белом. Я видел женщин, что со мною были, их лица, руки, груди и глаза, как летние ночные холода, такие злые, но всегда родные. Я вдруг увидел, этого не счесть, лавина слов за воздухом кипела. Где губы, нежно раненые в честь, и души в грубом теле и без тела. Как страшно влюбляться, поверите? Мне 45 летних колец. Она молодая Америка, а я старый страстный глупец. Сакральные робкие хлопоты, намерение рваный сатин. Умелый захватчик, безропотно я снова ночую один.
Я так боюсь в ее прелестях оставить свои якоря. 100 раз открывал я Америке. Все это безумие, бля. Я ветер. Я просто ветер. Я белый небесный посох. И я уже не курю сигареты. Я просто мучаю воздух. Засохнет Египет и вновь расцветает. Лишь Ахенатон наводил по весне антенны на Сириус. И прилетали гулять ветры неба по сонной земле. Целуют в ночи неразумных и пенных. И видел, кто мог обходиться без сна, как нам помогают порхать по вселенной и делать своими командой орла. Пока сверят звезды глазницы пустые, пока ветры неба нас сводят с ума, то в землю врастают колени ноги людей, полубогов и демонов сна. Палящим огнем карлик Сириус дышит, даритель ветров, говорящих во мгле, как лучник Арджуна, возничего Кришну. Не каждый их слышит на сонной земле. Любовь наступает по крышам, давя верхние этажи. Любовь, ее шаг еле слышен, живет на ресницах луны. Луна никуда не шагает, смотри, у нее нету ног. Она над землей зависает, за ней хорохорится Бог. Нельзя улетать за планету, пройдя семиколечный поток. Заблудятся наши ракеты, то будет героем урок. Героям отдельные кресла, 7 суток не есть и не пить. Им нужно в астрале воскреснуть, их можно в нирване забыть. Любовь, мы ложимся, как плесень, в твои западни якоря. И сколько придумали песен, да зря, видно, все это зря.